Вот так вот билетик в автопаде. Запихиваем в эту дырочку. Нажимаем на это. Выбираем первую штучку. Нам говорят, подождите. Потом мы нажимаем «Продолжить операцию». Нажимаем на разовую поездочку». Ну, я хочу туда и обратно, поэтому я нажимаю на плюсик, чтобы у меня две поездки было. И дальше нажимаем «Продолжить операцию» нам надо нажать на вот эту хреньку, и нам открывается вот эта штучка. Мы в не запихиваем монетки, поскольку у меня их нет, а запихиваем 5 евро, которые запихиваются вот сюда. Там, как всегда говорят, подождите, операция сейчас там грузится сажа моего. Даже нас поблагодарили. Вот, выплюнули бумажку, выплюнули чек. Если вам выплюнули чек, значит, ваша карточка зарядилась. Если нет, значит, скорее всего, произошел сбой в автомате. Вы не оплатили свой билетик. Или оплатили, но ну, или оплатили евро а теперь у сейчас как я допускаю. Мы проходим под зелеными стрелочками. Делаем. Ну, все, мы поехали дальше в центр. Ура! Да, и самое главное, видите, станция очень длинная. Но поезда достаточно короткие. Поэтому, если вы идете по платформе, то идите ближе к вагону, где машинист. Тогда вам не придется через всю платформу, дабы догнать свой поезд. Амур хотела очень португальскую газету, особенно метро. Газета метро, которая португальский чат, но... Ее что-то нет. Да. И да. камеру не переживай оператор на Давай, боже, за тебя. <связывающие> Ладно. Я чувствую, что волна да, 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 мы уже звезды. Да. Ну, друзья, в общем, <связывающие> Португалия, она прекрасна. Приезжайте. Только что приобрела вот такую вот вкусняшечку. Когда еще Амур поест в португальской клубнике? Давай, хвастайся. Нет! Давай, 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 хорошо. Посмотрите на эту огромную клубнику, она, она как картошка. Она даже выбрала. Да. Ну О, все. Господи, как она Я как будто не вкусно. Ну все, поехали. Надо радовать Амора нашей клубникой. Я надеюсь, Я, надеюсь. Я надеюсь, он не упадет. Мы на левую и двигаемся вниз. Как все. двери здесь отсутствуют. Я Еще понятие. Я тоже. Ну, он -то. Она хочет учить Она хочет учить португальский. Так они переехали в Португалию и начали учить португальский. И раз мы с Португалией. А. Знаете, я каждый раз говорила, что вместо автобуса у нас будет самолет вечером. Ну, в общем-то, мы как бы приехали в аэропорт. Лос-Анджелес. Видно, конечно. Но, в общем, это вот автобусная остановка такая. Потрясающая автобусная остановка. Вон мы с Амуром тащим этот ну, да, наш да. маленький из рюкзачок, который плохо видно. Ну, выходи, выходи к свету.